Молодец! Внимание, через Хорошо, тебе. Макс, у меня вчера, наверное, у меня Не рубали 5 Макс, у меня вчера, наверное, у меня команда играет шестером.
Сколько мячей должно быть 3? А, вот 3. Они на своем поле выиграли, а мы на своем. Дима, Давид! Forza! Dai, forza! Forza Roma! Dai! Dai! Bravo! Dai, dai! Дима! Играем! Un po' di soldi.
Дима, не стой. Abbiamo capito bene come la una volta ho fatto un test, si fa una cosa che rimango tutti come stanno. Ero l'unico che diceva tutto. Guarda come si allena poi. Дима! Нет, нет. Мы все, мы не без подков. Видите, подков нет. Какая улыбка. Какая улыбка. Улыбайтесь, пожалуйста, улыбайтесь. Улыбайтесь. Какая улыбка.
Говорит, не понимаю. Мы сегодня спали одеты. Красота, она или есть, или не надо фальшивой красоты. Она или есть, или нет, опять. Она у вас есть. Дальше нападай, нападай, Витя! Кирилл! Вперед, бросай! Вот сюда! Подождите. Нет, нет. А вы хотите? Подождите. Выслушайте. Я вот сейчас вас... Если вы хотите Он говорит, это Лентуна порона. Но не в обиду. Славянская женщина тоже очень красивая. Славянка. Он, наверное, так устроен. Светлый любит. Нет, а это... Конечно. Например, вопрос такой, почему женщины получше, не объясню. Да. Но у них много мужского. Итальянская мафия. Я согласен. Но, переводите. Палач тоже может быть человек. Переводите. Достойный человек. Достойный. Игроков берите! Мрази нужно отбивать гол. Очищать. Вау. И рука не должен трогать. Пиздец. Кому-то это нужно делать. Так, ладно, Ярик! Потому что мы были получше другими. Дальнюю смотри! Дальнюю! Влад! Нет. Голова! Я в душе учусь. Голова! Тащи вперед! Хотя, мы все не святые. Святые легко. Кирилл! Но перекреститься нужно. Почему раньше урок был 45 минут? Вот, и после 45 минут крестились. Давали какие крестились. Потому что оберег действует 45 минут. Не час. Тут такой не приедет. А вы вместе? Ворот, Кирилл! Зачем?
Зачем? Это глупость. Теперь есть день. Мы никогда не поймем радости солнца, если не будет заката. Подай! Ci vuole anche diversità in Подай! questo modo. Подай! Ваши руками на руках! Конечно, Переводите. Девочка, переводите. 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 Западуйся. Наверное, да. Переводите. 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 Это элемент галантности. Это не есть сексуально. У каждого у нас своя пара. Переводите. Истина одна. И мы не вправе сказать. Если мы будем искажать истину, видите, пожалуйста, мы получим по ушам. Макс, ты кричи я, если что. Спросите, вы согласны? Но истину сказать нельзя. Если мы начинаем сказать истину, это неминуемый провал. Даже со своей правдой. Successo, anche se Быстрее. у нас есть семейный приют, у нас называется. Из приютов они дают dove sono io. Я сразу не поняла. Ребята, нравится. Тепло. A chi risparmia un freddo? Cioè il giubbotto suo, aspettava con che bella questa meglio così. А язык мягкий. Почему ребенок до 3 лет считается святой? Il bambino, Ангелом. Потому что до 3 он не имеет прав лицемерить, делать плохое. Хотя моя дочка в 2 уже что делает. aveva 2 anni e faceva così. Дочки моей, у меня большая разница, сыну. Дочки сын Жить ребенок должен быть готовым. Нельзя украсть детство.
Ведь на Кавказе, в России, нету детских домов. Сейчас я расскажу. Благодаря конфессии ислам. Кстати, я работал с чеченцами в Дагестане. И я спрашиваю, вот женщина изменяет, да, бывает, очень редко. Их потом, они потом... Дядила! Дай! Дай! Браво! Браво! Попадает! Попадает! И детей, если женщина порочила достоинство, детей забирают к родителям мужа. Это негуманно. Но что-то в этом есть. Нету плохой конфессии. Нету. Каждая конфессия, конфессия каждая. И почему-то это все ведет на вот эти планы. Дай! Молодец, братан!
Perché so che molto è stato Влад, первый бьет, начинает. Кто второй? Я 21. Давай. Второй, Влад Колесников третий, Артем четвертый, пятый Артем. Тёма, ты последний. Сейчас Максу надо подсказать пару нюансиков. Денис, дай пас. Старайся, может, где-то не гадать, даже больше по мячу старайся. Да? Не дергайся раньше удара. Добре? От вратарей многое сейчас зависит, Макс. Ты в игре выручил, Макс. Молодец, в игре Это да, потащил. спас. Да. Если б не ты, то это самое. Реальный там был. Это самый опасный был момент во всем матче. Да. Остальные за боковые линии. Водишка там? Да. Какие? Один-ноль. Туда. Так, вратарь готов? Вратарь готов? Вратарь готов? Три-два. Три-два. Вратарь готов?